Так, всем салам алейкум. В общем, на днях сделал отец компрессор для автомобиля. Сейчас мы его разобрали специально для того, чтобы показать примерно, что он из себя представляет в частях. В общем, смотрите, за основу мы взяли двигатель от моторчика печки на Приору. Ну или на Приору, на УАЗике, на советские автомобили, в общем, они подходят. Обычный переключатель нашли где-то, старый. В общем, такой кронштейн сразу сделали самодельный к к этому двигателю. Простой кабель и такой переходник на прикуриватель. Взяли какой-то старый радар, валялся в гараже. От него сняли. Так, по двигателю вот редуктор. Взяли, китайская машинка была для детей. С него сняли этот редуктор. И этот редуктор тоже с него идет. Два редуктора. Шестерни. Соотношение получается 1 к 4, да? Так. Дальше этот редуктор уже соединяется вот. Компрессор холодильника здесь идет. В общем, это от компрессора. Ну, в общем, он уже приклеен здесь. Так что сейчас уже разобрать дальше не получится его. А вот этот кронштейн тоже самодельный. Из листа согнули. Такие резиновые ножки. Резиновые ножки из чего сделал? Просто? Из самого холодильника. Компрессора холодильника. Из самого компрессора холодильника, в общем, эти ножки. И там две, и там две. Дальше уже вот этот цилиндрик валяется, вот такой поршень от этого компрессора. Сам корпус. Так, модель есть какая-нибудь здесь? 3209. Не знаю, если что-то это скажет. Так, дальше. Манометр, в общем, от насоса обычного ручного. Так, тройник от УАЗика, тормозной, да? Тормозной. И кронштейн тоже самодельный. Шланг. И вот такая хрень. Дальше собираем, да? В обратной последовательности. Давай. В общем, начинаем сборку. Очищаем поршень. Для того, чтобы не заржавело, вот лучше раз в полгода его как бы смазывать, наверное, будет.
По времени сколько дней ушло на все это? С перерывами. За 2 дня? Недельку возился. Неделю? В общем, зафиксировали компрессор. Дальше. Что дальше? А еще 2, да? Щит тоже надо зафиксировать. Сейчас эти винтики закрутим и дальше продолжим, чтобы видео долго не длилось. Так, закрутили последний винтик. Сейчас затягиваем. Дальше закрываем вот эту шестеренку кожухом. Кожух был сделан для того, чтобы туда всякая грязь не попадала. И там сам, чтобы здесь смазка тоже, вот, чтобы песок не попадал, ничего такого, чтобы не было. Дальше вот такой кронштейн, тоже самодельный. Он к этому цепляется, да? Да. К щиту, в общем, на 3 шпильках. Конкретно бронебойный получился, если честно, насос компрессора.
Так, дальше уже цепляем двигатель. В общем, этот хомут сделан из трубы, кстати, если что. Все. Теперь этот манометр. А этот уже вместе с компрессором был, да? Нет, это вот сюда припаял. Это тоже тормозная трубка. В общем, здесь тормозная трубка припаянная, да? Просто припаял к этому, потому что он внутри вот этой трубки входит нормально. Может его зафиксировать сразу? Или он долго на нем держится? Там тоже резьбу сам нарезал, да? Да, там. Покажи. Вот там просверлили и резьбу. А этот прилив на самом компрессоре и с этой стороны. Для чего, непонятно. А там полнотелый, да, получается? Ну, да. Вот и все. Так, в общем, все. В собранном виде вот так выглядит компрессор.
Сейчас спущу колесо и посмотрим, как он накачает. Так, сразу переходим сюда. Такс. Компрессор. Давление 0. Так. Так, в общем же качает минуты 4. Если честно, хотелось бы побыстрее, но... Так, в общем, где-то так. 17-е колесо
минут 6-7 качать, да? Можно, конечно, доработать немного его, обороты, чтобы прибавить. А так, ну, в принципе, свою функцию выполняет. Максимальное давление где-то... Сколько здесь? Здесь не видно. 6, да, написано? А, нет, 4 там. Ну-ка, давай я вот сейчас зажму. Ты включи. Посмотрим максимально, сколько он наберет. А потом выключи сразу. Выключи теперь. А он не держит что-то так. Так. Ну, в районе 4-5 атмосфер спокойно накачает. В общем, вот такие дела. Что-то туго сделал ты его здесь. В общем, вот такой компрессор. Из подручных средств обошелся совершенно бесплатно. Если покрасить, то на вид выглядит очень даже ничего. Здесь свою функцию тоже выполняет. Так, продолжение ролика. Отцу не понравились комментарии мои насчет того, что плохо качает. И он говорит, на следующий раз, вот превью такое, цилиндр косилки, говорит, из этого сделаю компрессор. И будет намного мощнее качать. Так что ждем новое видео с самодельным компрессором для автомобиля. Все, всем удачи.